Львица по имени Аша шла рядом со своим резвым львенком Леа, обучая его разбираться в запахах и пресекая его слишком рискованные шалости. Каждое утро они пробирались мимо древнего водоема Падма, где в зеркальной глади отражалась багровая заря. Леа нравился аромат сырой почвы, журчание воды и пересвисты тропических пернатых. В одно душное утро он погнался за стрекозами к мелководью, где рябь на мутной поверхности повторяла очертания лазурного неба. Аша заметила отсутствие сына и тут же пошла по свежим следам, слыша, как вода хлюпает о топкий берег. Увидев детеныша, забавляющегося у воды, она стремительно бросилась к нему. Ее передние лапы поскользнулись, и все тело обрушилось в трясину. Густая жижа обвила ее брюхо и бедра, и каждая попытка высвободиться затягивала ее глубже. Леа замер на берегу, его глаза расширились, а крик вырвался высоким, пронзительным воплем. Аша хрипло зарычала, пытаясь перевернуться, но топ сковывала ее, будто путы. Несколько львов из прайда, услышав шум, выглянули из зарослей, но тотчас скрылись, их инстинкт избегать угрозы пересилил сострадание. Солнце поднималось все выше, полуденный зной разливался по болотистой глади. Мать и детеныш остались одни в неподвижном, душном воздухе. Время тянулось медленно, как сама грязь. Дыхание Аши становилось тяжелым, веки отяжелели от изнеможения и безнадежности. Леа метался вдоль кромки воды, не зная, что предпринять, сорвав голос от отчаянных криков. Жажда мучила его, и он сделал несколько торопливых глотков из мутной лужи, прежде чем вернуться к матери. Аша понимала, чем яростнее она сопротивляется, тем глубже погружается. Она перестала дергаться и лишь смотрела на сына, словно пытаясь передать ему последнее прощание. Ветер нес запах сырой земли, гниющих корней и жужжания насекомых, наполняя пространство тихой печалью. Леа лег на песок, положив голову на лапы, и его глаза, блестящие от слез, были полны отчаянной нежности. Львица-мать медленно моргнула, будто утешая его, и закрыла глаза. Чудо пришло издалека, с рокотом мотора, прокатившимся по холмам и поднявшим облако пыли. Леа вздрогнул, насторожил уши, чувствуя, что шанс спасти мать может быть близок. Из-за поворота показался внедорожник. Два смотрителя заповедника возвращались на базу. Леа выбежал на грунтовую дорогу и встал перед машиной, дрожащей, но непоколебимой. Его взгляд был устремлен прямо в лобовое стекло. Водитель резко затормозил. Второй приоткрыл дверь и огляделся, не видя прайда, лишь одинокого детеныша. Водитель кивнул, но Леа уже бежал вперед, постоянно оглядываясь. Тогда они поняли, львенок ведет их за собой. Джип медленно тронулся, следуя за крошечными отпечатками лап на влажной земле. Сквозь высокую траву показалось болото. Посреди густой топи виднелась голова Аши. Два смотрителя переглянулись на мгновение, затем быстро оценили глубину трясины, направление ветра и путь к отступлению. Они решили действовать, но с осторожностью, рядом могли быть другие львы. Один открыл багажник и достал ящик со средством для усыпления, веревками и стропами. Второй вытащил деревянные щиты, небольшую лопату, металлические крючья и установил предупреждающий знак. Первый шаг — усыпление. Стрела вонзилась в плечо львицы, чтобы не вызвать паники. Они подождали несколько минут, наблюдая, как дыхание замедляется. Затем подали сигнал начать укладку щитов, создавая безопасную дорожку по топе. Леа сидел на краю берега, не сводя глаз с матери, время от времени поглядывая на людей, будто умоляя и веря одновременно. Смотритель закрепил трос, используя его как опору, и медленно ступил на доску. Грязь колебалась, но больше не засасывала его ноги. С безопасного расстояния водитель наблюдал, готовый подать сигнал в случае опасности. Смотритель перебросил веревку через грудь львицы, избегая области шеи, чтобы не навредить. Завязал крепкий узел, подал знак тянуть.
второй контролировал натяжение. Конец троса был закреплен на буксировочном крюке автомобиля. Двигатель взревел, колеса медленно поехали вперед, веревка натянулась, как струна. Тело львицы вырвалось из липких объятий трясины, медленно продвигаясь к берегу и оставляя за собой глубокую борозду, словно шрам на воде. Грязь летела брызгами, покрывая щиты и сапоги, но движение не прекращалось, пока Ша наконец не оказалась на твердой земле. Она лежала без движения, дыхание было слабым, но ровным. Леа подошел, коснулся носом ее щеки, потерся и лег рядом, не отводя взгляда. Смотрители вылили воду из ведер, смывая засохшую грязь, проверили дыхание, пульс, записали показатели. Свежее мясо положили рядом, чтобы детеныш мог подкрепиться, а мать почуяла знакомый запах. Осмотрев окрестности, смотрители вернулись в машину и, открыв окна, продолжили наблюдение. Солнце стало мягче, ветер принес прохладу, и вся картина наполнилась умиротворением. Прошло несколько минут, дыхание Аши стало глубже, лапы дернулись, уши пошевелились. Она глубоко вдохнула, веки приоткрылись, и взгляд остановился на Леа. Тот вытянул шею, лизнул ее морду. Раздался низкий, хриплый рык. Вся саванна словно ожила после бури. Аша поднялась, неуверенно встряхнула гриву, обнюхала воздух, убеждаясь, что угроза миновала. Смотрители переглянулись, улыбнулись, больше не вмешиваясь. Аша слизала грязь с шерсти детеныша, вдохнула его запах и нежным движением успокоила. Когда усталость отступила, она заметила мясо, осторожно подошла, обнюхала и начала есть. Леа трапезничал рядом, время от времени поглядывая на машину, и его уши шевелились, словно он понимал, что люди бывают добры. После еды Аша прилегла, закрыла глаза, отдохнула несколько минут, затем поднялась твердой поступью. Смотрители наблюдали в бинокль, фиксируя время и координаты. На сухой траве львица потянулась, взглянула в сторону Прайда и приняла решение уйти, пока ветер не переменился. Мать и сын обернулись, посмотрели на джип, их взгляды были как нить, связывающая два мира. В кабине смотрители, уставшие, но с облегчением, улыбнулись, зная, что сегодня они встали на сторону жизни. Двигатель тихо заурчал, машина тронулась, оставляя позади затихшие болота. Дорогие зрители, что вы думаете об этой истории? Поделитесь, пожалуйста, в комментариях. А если вам понравилось это видео, поставьте лайк и подпишитесь на наш канал. До новых встреч!